Да, Елена, благословляем Папу Андрея во имя Иисуса Христа. Пусть Бог исцелит, обновит и действительно даст ему жизнь. Пусть жизнь будет в каждой клеточке организма. Пусть будет разрушена всякая болезнь, немощь, все проклятия, все зло, которое было, скажем так, в его жизни и есть, может быть, да? Поэтому благословляем, и пусть Божья воля, она осуществится в его жизни. Пусть придет покаяние, и пусть действительно придет спасение в его жизни и в дом во имя Иисуса Христа. Да, э, витаю Нина, благословляем Алену, э, пусть всякая гликемия, все это будет разрушено, все диагнозы врачей, да, и пусть придет исцеление, обновление духа, души и тела. Пусть придет спасение от Господа, и благословляем, чтобы она была здорова, и возвещала дела Господней, Благословляем, чтобы она была учеником Иисуса Христа, знала и исполняла волю Божью. Поэтому пусть Бог исцелит и даст ей жизнь. Аминь. <клес> да, Юля, благословляем во имя Иисуса Христа. Пусть придет крепость, бодрость, сила, жизнь наполнит тебя. Да? И благословляем, чтобы всякая немощь, всякая болезнь, может вирусы какие-то и духи все нечистые, которые влияют, могут влиять на здоровье, да. Поэтому благословляем, чтобы была свобода от всякой от, от всех нечистых духов. Ну и понятное дело, чтобы можно было и высыпаться нормально, да, потому что я когда, например, не сплю по ночам, то целый день потом спать слабость и спать хочется, да. Поэтому нужно еще совмещать, ну, молитва, она хорошо, но и еще нужно правильные вещи ну, режим какой-то более-менее должен быть. Может быть, даже включить физические упражнения или там чашечку кофе, ну, или какие-то там такие природные энергетики, да, скажем так. Поэтому благословляем, чтобы на всех уровнях был, был как бы, ну, правильные вещи, да, и пусть Бог благословит, и действительно, чтобы жизнь была, да, бодрость и, ну, и все вот это. Поэтому, чтобы молодежь у нас все были бодрые. И жизнь жизнь чтобы в каждом была и чтобы вы дарили жизни другим людям еще Аминь благословляю Да Кристина благословляем во имя Иисуса Христа чтобы Бог укрепил <coughs> в этом в этих искушениях трудностях да и в Библии сказано, что блажен всякий, кто переносит искушение, потому что, быв испытан, он получит венец жизни. Да? И легко верить, когда все хорошо, да? но когда приходят испытания, искушения и трудности, то вот здесь и вера наша закаляется. Вера, э, испытанная вера ваша, она дороже огнем обожженного золота. Поэтому благословляем, чтобы вы проходили эти испытания. Да? как пастор говорил, сегодня люди страд... ну и вообще люди страдания есть в двух случаях. Первое, это когда за веру, когда Бог испытывает, да, чтобы дать что-то больше, скажем так, да. Или когда за грехи людей, то есть когда грехи, люди грешат, да, то приходят испытания определенные, да, ну то есть или страдания, да. И люди страдают, сегодня пастор говорит, больше страдают людей, которые, скажем так, не за веру, да, не за не как Иов страдал да, за веру, а он страдал, а, скажем так, многие люди страдают за грехи, потому что они грешат, и в результате этого приходят эти страдания. Вот, поэтому благословляем вас, чтобы вы проходили с верой, и вера, испытанная вера, она дороже огнем обожженного золота. И когда Иов прошел все эти испытания, вот как раз его вера такой и была, да, что когда <coughs> пришлите, и вот друзья там и говорят, если Иов за вас помолится, то все нормально. Если не помолится, то хана вам. Типа, вот настолько Бог ценил эту веру Иова, да, что он даже уже как бы ему делегировал, скажем так, да. Вот. Поэтому благословляем вас, чтобы вы прошли все эти трудности, испытания, и чтобы это было во славу Божью. Наши пастыряне тоже имели очень тяжелый путь, и все испытания не проходили. И каждый христианин, который становится на путь Христа, да, это не, не легкий путь, это достаточно сложный, это узкий путь, и он, ну, действительно, скажем так, не, ну, не для слабаков, потому что, скажем так, ну, это христианство не для слабаков. Слабый человек, он не может, как бы, не грешить, слабый человек, он не может при этом еще служить другим людям, да, проходить все эти трудности, испытания, он ломается и и он как бы опускает руки, сдается, много, много людей сдаются, начинают пить, начинают в депрессию уходить и все остальное. Наша задача быть духовными, наша задача быть сильными во Христе, и все могу укрепляющим меня Иисусе Христе. Поэтому благословляю вас, чтобы Бог и укрепил, исцелил, обновил, и чтобы все планы дьявола в вашей жизни были разрушены, и Божья благодать, милость, она исполнилось и в вашей жизни, и чтобы ваша вера была дороже огнем обожженного золота, да, испытанная вера. Поэтому благословляем, и пусть Бог хранит и оберегает вас. Если кого-то пропустили, мы всех благословляем во имя Иисуса Христа, Господи. Все, кто просит и нуждается, мы молимся за каждого, за ваши нужды, чтобы Бог исцелил, обновил, укрепил, направил, дал мудрости, и чтобы вы были победителями во имя Иисуса Христа. Благословляем. И чтобы каждый из вас мог дальше возрастать духовно и исполнять волю Божью. Пусть Бог усмотрит, укрепит, сохранит каждого. И как Иисус говорит, да, кто сохранил Слово Мое, от того, того и я сохраню в годину искушения, да, которое грядет на всю вселенную. Да? Поэтому благословляем, что вы были учениками, хранили Слово Божие. И не отрекались от имени Иисуса Христа. Пусть Бог сохранит на всех путях вас во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляем. сегодня столько много религий, столько много вер, столько много церквей. Противоречия не то, что там между религиями есть. Противоречия там среди церквей, такие дикие и так далее. Как же разобраться? И Господь для этого он ввел коррекцию, дал нам последнюю книгу в Библии, книга Откровения называется. Очень много говорит о церкви, он говорит, кто такие святые. Он сразу начинает послание семи церквям, он подробно описывает, что он хочет сказать. То есть он конкретно говорит о церкви для святых. И в конце открывает, кто же такой Вавилон. Потому что Вавилон это религия, или это даже она может носить титул церкви, но это уже не церковь. Чем занимается Вавилон? И более того, Господь говорит, когда ты видишь, что ты в Вавилоне находишься, выходи оттуда. Ибо купцы твои были вельможи земли, волшебством твоим введены в заблуждение все народы и в нем найдена кровь пророков и святых и всех убитых на земле. То есть чем занимается Вавилон? Мы четко видим, написано, и цари земные любодействовали с ней, то есть с Вавилоном, и купцы земные разбогатели от великой роскоши ее. И воскликнула сильно громким голосом, говоря, ⁇ Пал, пал, Вавилон, великая блудница сделалась жилищем бесов, пристанищем всякому нечистому духу, пристанищем всякому нечистой и отвратительной птице, ибо яростным вином блудодеяния своего напоила все народы. Итак, мы видим, Вавилон это не просто какой-то промежуток времени в один день или в один год или в сто лет. Написано, он имеет влияние Вавилон на всю человеческую историю. И действительно, если мы посмотрим, религия она была через всю человеческую историю. Всякие лже-боги и так далее, и было поклонство, она была через всю человеческую историю. И вот для этого Господь и наводит коррекцию и показывает, кто такой или что такое Вавилон и чем занимался Вавилон, написано, да? И в нем найдена кровь пророков и святых и всех убитых на земле. А вы помните, как Иисус он говорил садукеям, фарисеям, вы убийцы, вы убиваете пророков. Чем они занимались? Убивали пророков. И Бог об этом говорил. Он говорил, ваш отец — дьявол. И становится все ясно. Если мы посмотрим через всю историю, можно и о, понятно, этим занимается. Точно так же, чем Вавилон. Он всегда преследует святых больше. Да? Точно так же написано, Вавилон был с царями земными. То есть он полностью соединен с миром. Поэтому Вавилон он оправдывает войны, насилие, убийство. Вавилон оправдывает разврат, блуды, садомию. И поэтому сегодня это не просто какие-то «О, та религия, только воинственная или та какая-то блудная». Мы сегодня видим, что многие церкви, они дают добро на убийство, на насилие, на блуд, на садомию и на всякий разврат. И поэтому это показывает, что это уже, дорогие, не церковь, а это уже пахнет Вавилоном. И мы понимаем, что религия на всем протяжении она распространяет свои учения, свои послания. И поэтому написано, что волшебством твои введены в заблуждение все народы. То есть она действует через все народы. Вавилон был додействовал царями земными. То есть он всегда был соединен с этим миром. Религия. И надо посмотреть, действительно, если ты находишься в церкви, посмотри, чем она занимается. Это церковь или это Вавилон, да? Ибо яростным вином благодеяния своего она напоила все народы. И очень часто можно видеть такие религии, которые яростные, или таких верующих, или такие церкви, которые яростные. Ты должен понимать, дорогой, что это уже не церковь, это уже место Вавилона. И когда ты поймешь, что такое Вавилон, чем он порабощен? Мамоной, материализмом. Поэтому Иисус он говорил еще фарисеям, да, невозможно служить Богу и мамоне. Он привык расхошествовать, он одобряет блуды, он одобряет да, разврат, он насилие одобряет, он распространяет ложь, он распространяет волшебство, колдовство. Когда пророки приходят или святые Божьи, как он реагирует, как они реагировали на Иисуса, на пророков. Ярость, всегда ярость. Что они сделали со Стефаном, да? Они яростно скрештали зубами синедрилов, фарисеи и садукеи, и они убили Стефана. Поэтому Иисус, он, будучи на земле, он четко говорил, «Ваш отец дьявол». И когда мы это понимаем, мы тогда получаем свободу и нам только надо разобраться в одном и господь он книга откровения он коррекцию наводит для всех верующих чтобы мы не попали в это заблуждение вавилонской блудницы которая была через всю историю человечества через всю и мы видим что многие люди в это попали и божий народ в это попал и многие многие люди и верующие и многие церкви и многие дети номинаций. И сегодня это не секрет, если посмотреть, чем занимается Вавилон. Он погряз в грехе, в мамоне, в этом мире. Он в рабстве и в зависимости. Он движется с Духом Антихриста, унисон. А Дух Антихриста, он против Христа, он вместо Христа. И вот религия, она пытается заменить то есть Христа, исказить все околдовать. И многие люди находятся в обольщении. Вавилон, он находится всегда в насильстве, он в крови. И Иисус говорил фарисеям, «Ваши отцы убили пророка, вы строите им памятник. На вас будет вина от крови а Авиля. Так Авель был от начала создания мира, до крови Захарии. Он показывает всю эту историю Вавилона. Поэтому всякие там религии, всякие церкви, и религиозные всякие движения, которые не отображают праведность, святость Иисуса Христа и Духа Святого, а наоборот отображают этот мир. Они соединены действительно с царями земными, с идолами, со всеми всадниками апокалипсиса. Мы можем видеть с лукавством, с ложью, да, с насилием. Это Вавилон. Анальный или оральный секс? Мальчики и девочки, давайте разбираться. Верующие говорят, ну, в Библии же написано, что муж и жена одна плоть, поэтому можно в постели делать все, что угодно. Но послушайте откровение человека Божьего, который получил от самого Бога очень интересное откровение. Бог, у него классное чувство юмора. Просто наш пастырь смотрит на животных, собака, кошка задницу себя вылизывает спокойно. И священник говорит, а люди-то так не могут? Мы так не можем сделать, да? А, хорошо, а если передницу засунуть в задницу, можем? Не можем! Оказывается, это противоестественно. Оказывается, природа даже нас так учит, что это ненормально. Поэтому не занимайтесь глупостью, друзья. Давайте будем изучать Слово Божие и получать откровения от Бога, а не от порнухи какой-то. Пусть Бог благословит. Если у тебя есть вопросы, напиши мне, и будет порядок и в этой. Всем привет, друзья! Божьего вам благословения! Приглашаю вас завтра посетить нашу онлайн прекрасную церковь, Слово Божье, на богослужение. Напишите мне, я вам обязательно отвечу и помогу. Привет, друзья! Бог никого не искушает, не искушает злом. А написано в послании Якова, что мы сами обольщаемся и увлекаемся собственной похотью. То есть обольщаемся собственной похотью. То есть первый шаг – это увлечение. Сначала мы чем-то интересуемся, нам что-то понравилось, мы увлечены, но мы еще контролируем ситуацию. Но если мы начинаем об этом думать, размышлять, погружаться в эти мысли, то происходит обольщение. Обольщение это колебание ума, то есть это колдовство, когда уже мы не можем контролировать ситуацию, даже нам кажется, что мы же не сумасшедшие, мы же нормальные люди, сумасшедшие они в сумасшедшем доме, а или одержимые люди в сумасшедшем доме. На самом деле одержимость это и есть колебание ума, когда э, уже кто-то другой контролирует мысли. Повідіння і вообще життя. Тому дуже важливо, з ким ми общаємось. Всім привіт! Благословенного дня. Поділюсь одкровенням, що я прийняв від своїх священиків Станіслава і Юлії Слотаненко. Почув для себе і прийняв таке відкровення, як же нам вижити в цьому язичському світі. І відповідь це слухати. Божих апостолів приймати Ісуса Христа у своє життя і поставити Його на перве місце. І у кожного з нас є вибір, або ми приймаємо Божих апостолів у своє життя і слідуємо за ними, чи ми живемо так, як нам хочеться, і цей світ, Він так і учи. Що можна брехоти, можна жити у гріхах, але це пряма дорога до пекла. І апостол Петру показує нам приклад за Митеря, за блудників і за фарисеїв. І приклад, коли митарі. І блудники покоїлись, вони підуть у царство небесне. А фарисеї, книжники, саддукеї, вони не ввійшли в царство Боже, тому що вони не прийняли волю Божу. Вони не покоялись, а послухали свої амбіції, послухали свою плоть. І тому, як і посталь показує. Як і з перших стають послідніми, а з послідніх стають первими. І коли пастор показав приклад за грабіжника, який був на хресті разом з Ісусом Христом, Він також війшов в Царство Боже, тому що Він покаявся перед Ісусом Христом і всім привіт, благословенного дня! Поділюсь відкриванням. Що я прийняв від своїх священиків Станіслава і Юлії Султаненко. почув для себе таке відкровення. Ми кожного дня робимо свій вибір, в чому сьогодні ми знаходимось, чи ми знаходимося у Слові Божому і слухаємо духовну інформацію, пропитуємо його через свій розум, через своє серце. Чи ми знаходимося в своїх гріхах, в блудах, дивимося різні фільми, серіали, і таким чином ми знаходимося в облечені. І сатана він приходить у наше життя і контролює наш розум, і через це і приходять хвороби, приходять блуди, приходять. Різні моменти, коли в нашому житті немає сенсу і для життя, але вихід завжди є це слово Боже, це коли ми впускаємо у своє життя, Слово Боже, впускаємо Ісуса Христа. І коли Ісус Христос на первому місці, то Сатані там вже немає місця, і він не матиме влади над нами, над нашим розумом. І, приклад, коли Адам і Єва, коли Сатана спокусив Єву, і Єва з'їла запретний плід, і таким чином вони втратили самоцінне це вічне життя, жити в раю. І коли сатана Він приходить до Ісуса Христа, щоб його обольстить, спокусить, Ісус Христос, Він є Бог, Він мав силу подавати, Він був духовно пропитаний Словом Божим. І коли сатана хотів, його спокусити, але в нього нічого не вийшло, і тому наскільки потрібно нам, бути духовно пропитані, щоб це слово лилося в нашому житті. Щоб Ісус Христос жив в нас, а ми в Ньому. І тоді сатана, Він не матиме влади над нами. А ми будемо духовно жити. Бажаю здоров'я. Доброго ранку. Удивительний питання. Почему я христианин? Потому что это единственное, что может помочь реально мне в моей жизни и всем тем людям, которых я говорю, что я люблю. При жизни я им могу помочь только тем, что я буду подражать Иисусу Христу, ценить Его законы, Его заповеди. И для этого выбор делаю я, чтобы быть и оставаться христианином. Изучаю слово Божье, являюсь тем, кто каким хочет меня видеть Бог. А Бог Он хочет видеть каждого человека праведным, но без выбора человека это невозможно достичь. Храни вас Бог Божьих благословений.